я бывший солдат срочной службы проходил срочную службу в внутренних войсках ситуация появилась таким образом что я пытался связаться со своими друзьями, которые остались там служить. в тот момент когда на майдане только началась революция как только начались протесты вот. долгое время не мог дозвониться к ним именно к парням которые там служат дозвонился к офицерам. Дозвонился буквально за два дня до их выезда сюда в Киев. Два дня они сидели в автобусах в полной боевой экипировке по тревоге. Потом через два дня они выехали, я опять же с ними созвонился, они уже были в Херсонской области и говорили, что едут на Киев, но зачем? И почему никаких как бы, данных у них не было? Просто поступил сигнал тревоги, массовые заворушение, и весь полк, просто погнали сразу же на Киев. Позавчера я был в госпитале МВС, там где нашел часть своих ребят, другая часть просто разбросана по всему Киеву, либо же где-то в военных госпиталях. К с ними просто нет связи. В основном узнал это от офицеров, с которыми я общаюсь, которые были у меня. Благодаря им я узнал, что вот большинство ребят сейчас лежит в госпитале с ранениями, либо же с перехождениями, вмораживание рук, ног. То, что я видел в, основном, в том госпитале на Лукьяновке, то там в основном из физических травм. То есть перебитые ноги, руки, обожженное лицо, выбитые глаза, разбитые головы. Но тот парень, к которому я приезжаю, ему петарда в глаз попала, разорвала, немного повредила. Сейчас вроде все зажило, все нормально, а... Дальше, как бы, большинство остальных солдат лежит просто в изоляторах с пневмонией, с переохлаждением, с простудами там, почек, мочевых пузырей и так далее. Большая часть получила из-за погодных условий. То есть у них не хватает мундирования такого, чтобы тепло стоять. Вот обычный человек стоит на морозе полтора часа, уже замерзают руки и ноги, а то стоять практически сутки. Поэтому большинство из них пострадали именно из-за холода. Плюс они больше месяца спали на полу в э, Нагрушевского в админзданиях. То есть это сквозняки, это протягивает везде, нет нормального питания, чтобы даже согреться. То есть самого элементарного даже горячего чая просто нету. Есть, есть и бушлаты с постежками, и ватники, э, но они спасают только тело, скажем так. Э, руки, перчаток теплых нету, то есть, нам, по крайней мере, когда я служил, их не выдавали. Ну, то есть, обычные тканевые перчатки, самые легенькие, что на базаре по 2 гривны стоят, ну, то есть, все, что могли выдать. Теплых носков тоже не выдавали. Э, то есть, тепло может быть только в одном случае, когда он двигается, да, тогда тепло. Когда он стоит, это все промерзает, потому что ни кальцинов, ничего нет. Получается, как ребята там стоят, идет две белухи теплых, потом идет обычная форма летнего варианта, а сверху уже идет ватники и бушлат. Вот. Мы стояли, когда в наряде на, э, минус 5, то нам выдавали тылубы из-за шерсти и валенки. Тогда было нормально. Здесь минус 20. А их никак не спонсирует никакой дополнительной одежды. Хотя бы просто валенки, да, чтобы ноги не мерзли. 50% это те ребята, которые действительно занимались, которые действительно знают построение, знают, как э, водить щитом, как защищать друг друга, как прикрываться, как делать скосы, чтобы коктейли молотого слетали, не обжигали. Но большая часть вот, второго призыва, которого вторая волна была в 2000... 14, да, 14, о, 13, вот осенью, что забрали ребят, они буквально прошли КМБ, попали в боевую часть, там, неделя две и их сразу по тревоге вывезли на Киев. То есть они даже понятия не имеют, как его с щитом, как его правильно держать, как делать так, чтобы его не забрали и так далее. Они даже не знают построения команд, то есть те, что подаются, называются наугад. Делай, как я. То есть старшие показывают, что надо делать, сзади. Вот из, большинство травм из-за того, что они просто как бы, не знают, что делать. Не знают, как правильно поставить щит, чтобы защитить верхнюю часть тела. Потому что на ногах там защита комплексная, руки, ноги. Там ну, тяжело пробить, даже камнем там, хорошая защита. А вверх он ну, всегда как бы, слабый. Особенно каски. Каски ломаются, пробиваются очень легко. Вот. И Большинство ребят просто даже не знают, как правильно прикрыть голову либо накрыть товарища щитом и удерживать так, чтобы данные ну, камни, там, молотом, петарды просто не попадали. А раньше, как только они приехали, их определили сразу на Грушевского здания То есть ни кровати, ничего у них нет, спали они на ковриках, которые там расположены в коридорах. Вот, без подушек, без чего в той форме что стоят. На Майдане в той форме они и спят, а, то есть ну, практически они не обогреваются, лежат на холодном полу, никакого у них комфорта нету, ничего, полтора месяца. Сейчас их переопределили уже в воинскую часть, да, ребята сейчас поехали, нормально могут и в столовую сходить пообедать, нормально где-то поспать, вот, а там получается, что полевая кухня выехала. Мороз минус 20. То, что насыпали горячим, оно через две минуты стало просто ледяным коржиком. Кормили, ну, как он рассказывал, в лучшем случае два раза в сутки. В основном это было раз в сутки, вот их покормили, и все, дальше они стоят. И потом они только аж обедали, вот сейчас они уже только приезжают в час, они уже ужинают или там обедают, смотря какое время их привозят. Раньше же один раз покормили, и все, и стоит. Не горячего чая для обогрева там, может, там по пару человек выйдут, к бочке погреются, но там в основном стоит беркут. То есть беркут себя чувствует в прекрасных условиях, им там и чай, им там и кофе, им там, пожалуйста, и согреться. Кстати, когда они лежали на Хрушевском, ни одного беркута с ними не было. То есть беркут отдыхает в совсем других помещениях, со всеми другими удобствами. Там и туалет нормальный, и так далее, потому что они вот слышали, как они там общаются. У них условия намного лучше, а ребята вот так вот лежали полтора месяца на полах, и одни пришли лягли, другие встали и пошли дальше стоять. И вот этот обмен на протяжении почти полтора месяца из дня в день. То есть ребята даже уже потеряли ориентацию, где что, какой день недели, какое время и так далее. Они знают то, что идут как бы, массовые протесты, знают, что там идет против власти. Но дальше информации у них нет. Какие законы там принимать, или против чего люди вас там бастуют, или для чего стоят. У них есть приказ, все стоим. А зачем стоим, как стоим? Никто им ничего не объясняет. Просто стоим. Содержим толпу, не пускаем ее на территорию административных зданий. Ну, они приехали, видели эти баррикады. Начали подходить и люди сначала, и так далее. Потом же ж пресса начала подходить, где-то край муха что-то услышали. Потом же ж подходили матеря, просили, что мне бить. Тоже же порассказывали ситуацию, для чего вообще вся, вся, эта ситуация произошла, кто мы, зачем мы стоим, зачем они здесь стоят и так далее. Вот. То есть им объяснили, что вот вы сейчас стоите вот на защите власти, которая как бы вас потом и не вспомнит, и ничего не сделает, и не похвалит. Вот пытались объяснить, что вот надо вот стоять хотя бы мирно, чтобы не было провокаций ни с их стороны, ни с нашей стороны, просили не применять там все устройства. Но самое проблематичное, что вот у срочника, ВВшника, в арсенале только резиновая палка, самая обычная, она много вреда не нанесет, ну смотря, как, конечно, бить. А у Беркута идет пластиковая с... с пружиной внутри, которая может упануть так, что и голову можно сразу разбить, просто малейшим касанием. Ну, от... Ни газовых, газовых баллончиков у них есть, они их не применяют. Ни гранат, ничего у них такого нет, ни оружия, ничего. Они просто стоят с резиновой палкой. Только Берку, только у Берку это есть полномочия их использовать. У солдатов срочной службы как бы, это позволено только когда идет уже массовая разгон демонстрации для того, чтобы просто люди разбежались. То есть только в этом, никак не для нападения, никак не для того, чтобы в кого-то кинуть, чтобы где-то разорвало и так далее. И тем не менее, если брать наш арсенал, который у нас был, то эти гранаты, они были э, прорезиненные, То есть пластик с резиной. От их разрыва вред в ну, руке, ноге, рвать их не будет. Ну да, ударить где-то может что-то порвет. Но так как пока ну, были ситуации, что отрывала кисть, то это не газовые гранаты, не тоже шумовая с осколочным действием. Вот. То есть у них нет никакого оружия, ничего. Щит, палка и защита руки-ноги со шлемом. Все. С Беркутом они не общаются, Беркут к ним даже не подходит. Но в госпитале парень, который, с которым я общаюсь, у него в палате лежит Беркут. Молодой паренек, да, он тоже попалась там и в руку, и в ногу. То вот. он говорит, что вполне меняемый человек, Приятно пообщался. Никаких агрессий с его стороны нет, он даже решил. Ну, так получилось, что мы просто попали. Но большинство из них просто слышит, как бы, со стороны Берку, что вот бандеровцы, вот что они себя возобновили, надо же их пресечь и так далее. То есть Беркут это больше нацелен как бы на агрессии, чем вот ребята, которые стоят. Они вместе ну, вообще не общаются, их вместе даже нигде не сидят, они даже не пересекаются. Вот они стоят, сзади Берку, все. Никакого общения среди них нету особо. Могут там услышать какие-то фразы, что там где-то кто-то сзади между собой разговаривает, там офицеры с офицерами. Но чтобы срочники именно с Беркой там общались, ну, во-первых, у них и на это и времени нет. Они все время стоят в первых шеренгах, поэтому могут там перекинуться по пару слов, когда идут на обогрев, либо же смена караула. Поэтому они мало чего знают, но знают то, что вот, у некоторых слышен там московский акцент. Потому что люди с России, у них есть определенный свой говор, пару фраз слышали. Но это тоже, как бы, либо кто-то прикольнулся, там, сказал эти фразы, либо просто где-то мельком услышали. Ну, думаешь, что информации, Четкой информации нет, что там именно русский или русский спецназ, такого ничего нет, они даже об этом не знают. Они отделены от э, той информации даже среди своих. То есть единственное, что они там могут узнать, это там от офицеров, которые где-то что-то узнали. Вот, а связи до сих пор я вот не могу дозвониться тех ребятам, которые сейчас в частях сидят. Вот только наши у них позабирали мобильные телефоны, поэтому связь у меня есть только с офицерами. То есть через офицеров, да, я могу примерно узнать, что как бы у них в коллективе творится. Говорят, что им выдают все-таки мобильный телефон на, в личное время, это там с 9 до 10, когда они имеют право позвонить. Насколько это правдиво, просто я знаю, как у нас было во время тревоги, ну, кто сумел спрятать телефон, да, тот может позвонить или написать смс там, родителям, что не переживайте, все нормально. Но в основном, как бы, дозвониться было нереально. А тем более в нынешней ситуации, просто если не позвонят, то родители будут рассказывать, что творится. Они будут рассказывать, что у них творится. У них уже будут меняться мнения, зачем они стоят. Они уже будут проситься домой. То есть это будет, будет разлагать коллектив. Он смотрит они новости с 5 до 6, каждый день им дают смотреть новости, но один определенный канал. Как, какой канал, я не знаю, но то, что они там включили телевизор, все, один канал идет, там час новости посмотрели и все. То есть это какой-то государственный, там, в основном это хорошо национальный или УТ1, вот один такого вот канала. То есть никто им не дал смотреть те каналы которые там наживо показывают что там творится или что-то еще им показывают вот просто новости там в стране что творится они не, не конечно недовольны тем что они стоят посередине между теми и теми и самое обидное что они даже не знают что происходит ну, как бы в общей картине они знают что их закидывают камнями они знают что их закидывают какими-то молотого и явно делают, что из этого растет агрессия Потому что когда я звонил своему командиру, одному из командиров, и спрашивал, как ребята значит, нацелены эмоционально, то он сказал, что они согласны уже всех там бить, валить и так далее. Потому что причина это то, что большинство их тех же ребят, которые не делали никаких там провокаций, ничего, которые закидали коктейлями молотого, которые закидали камнями, получили кучу повреждений. И просто из-за того, что там пару провокаторов вышло или там Беркут начал стрелять. Беркут тоже, они открывают им коридор, они выходят, стреляют, бросают гранаты, и когда уже толпа злая, начинают бросаться камнями, они прячутся опять же за спину этих пацанов. То есть выдвигая их вперед, а сами идут назад греться или там пить чай. А пацаны в это время получают камнями, коктейлями, молотого и так далее. Конечно, не обозленные на это все. Но большая часть они обозрены из-за того, что они не знают, что происходит. Вот. Они не хотят этого, они хотят уже по домам, им все это надоело. Но вчера я был, говорит, все уже достал этот Майдан, достал эти лит... ливни камней, эти... этот огонь. Говорит, хочу либо в часть, говорит, либо домой. Причем домой хочу больше. Никакая заява, это ж немножко другой дело. Это Беркут может написать, потому что он контрактник. Он подписывал контракт, он оговорены все пункты. То есть как служить, на что он имеет право и так далее. То есть они могут служить полномочия, они могут написать рапорт об уходе. Срочник этого сделать не может. Он дал присягу на верность народа Украины, защищать ее территориальную целостность и действовать в интересах своих спечиздников. Но опять же. Они не могут ни туда уйти, ни назад. У них есть приказ. Невыполнение приказа – три года дисбата. А обсуждать приказ можно только после его выполнения и то в письменном виде. Но никто его рассматривать не будет. Ты не можешь написать заявление, что все, я не хочу идти против народа, да, мне это все надоело, я хочу уволиться с вооруженных сил. Но у них нет такой возможности. По уставу они обязаны служить свой срок. Единственный выход, что как они могут выйти из данной ситуации, это если медкомиссия признает их неблагоспособными и комиссует по состоянию здоровья. Что вполне реально в нынешней ситуации, да, там покалеченные, там многие не смогут дальше нести службу. Но опять же, пока поколи... пришли в армию здоровыми ребятами, да, отдали долг хотя ничего не брали взамен. Вот. и ушли инвалидами. То есть никто им за это спасибо не скажет, никто их за это не поблагодарит и никто не потом не поможет ни финансово, ни морально, чтобы как-то поправить свое здоровье. То есть выпустят, все, спасибо, что я отслужил, до свидания. То есть они прекрасно понимают, что если сейчас что-то начнется, то их просто сметут как мясо никто о них не вспомнит потом. Насчет Беркута не знаю, но вот, знаю своих командиров. Ну, вот, ротный наш, который сейчас стал ротом... Он человек слова. Человек чести. Он сказал, он сделал. То есть он за ребят как бы очень сильно переживает. Вот, потому что он мне сам сказал, куда мне ехать, где искать, э, и просил, чтобы я отзвонился, как только там кого-то найду, там что-то узнаю, чтобы им тоже сообщить. То есть они тоже переживают за ребят. Они понимают, в какую ситуацию они попали. И они от них, так же самое, не отходят, потому что понимают, что если они уйдут, то у ребят сразу же как бы э, кому-то уважение пропадет. А пропадет уважение, это начнется бунт среди казарм, это уже бунт в армии, это немножко другое. Это уже криминально ответственно, это больше, чем дисбат, это уже можно и в тюрьму сесть. Вот. Поэтому они, наоборот, стараются как бы свечить эти обстоятельства, перейти на какие-то другие темы, где-то поразвлекаться, где-то пошутить, чтобы немножко снять это эмоциональное напряжение. То есть, наоборот, стараются как-то их где-то обогреть, где-то что-то сделать, но у них не хватает просто возможности. У них тоже есть определенные приказы, которые они не могут нарушить. Вот. А так, в принципе, да, они стоят за ребят, пытаются как-то улучшить их нематериальное положение даже и морально, и физически где-то отдохнуть, где-то пошутить, где-то как-то трошки расслабиться. Лично мне, я знаю, что такое холод, я знаю, что такое стоять в первых рядах с этими щитами. И я просто хочу, чтобы митингующие тоже знали, кто там стоит. Мне просто жалко своих ребят, которые прошли служить народу Украины, а этот же народ их забивает, закидывает и так далее, не зная того, кто там стоит. Беркут, пожалуйста, кидайте в Беркут все что угодно, они сами делают неправомерные действия. У ребят просто нет выхода. Они просто стоят. Многие видеоролики доказывают то, что когда был разгон на Грушевского, первые разгоны, когда Беркут забивал людей толпами, то эти ребята в черной форме, они просто окружали людей, и не давали Беркуту по ним топтаться и бить. Пытались их как-то в сторонку отодвинуть, где-то что-то помочь. И никто из строчников особо их не лупил. Ну, может быть, в первых гнева, да, где-то мог ударить. Но в основном, даже на кадрах это видно, что они защищают людей. То есть они стараются это делать. Ну, разогнали, да и разогнали. Зачем же добивать дальше? Правильно же. Вот они старались так, чтобы человека не убили, потому что у них тоже как бы на этой совести потом будут. И не то, что переживаешь, вот сейчас кому-то дубинкой дал, либо убью, либо человек останется инвалидом, они тоже за это переживают. То есть они нацелены на то, чтобы все это прекратилось и не хотят какие-то боевые действия, либо же идти вот убить теми же дубинками, убивать голову и так далее. Они прекрасно показали, что они вот отпустили, берку побежал дальше, они вот человека прикрыли, все, отнесли его вот там куда-то. Даже те же кадры, когда журналистов били, да, вот снимали Ребята стояли сбоку и пытались подойти, чтобы ну, успокоились. Их же отпихивали назад, а потом вообще увели. И Берку тоже стали делать все, что хотел. То есть ребята пытаются как-то даже тому же Берку -то объяснить, ну, то есть защитить людей того же Берку, но у них это мало получается. Хотя они вроде бы как бы одна структура, да, все военные, но у них немножко разное статусовое положение. Эти срочники, которые давали присягу перед народом, а те давали Присяга непонятно кому, потому что действуют за власть, и какая она не есть. Хорошая или плохая, они всегда будут за власть. Но у ребят же выход немножко в другой ситуации, что они давали присявы там не, не сказано нигде ничего, даже в уставе, что вот надо стоять там и исполнять приказы, которые есть криминальные. В уставе написано, что криминальные приказы можно не выполнять. Но опять же, приказ обсуждается после его выполнения. То есть скажут убить, они этого делать не будут или, скажем, там, голову кому-то пробить, они тоже этого делать не могут. Не просто будут стоять, вот, пускай они там орут, там, вот, сзади будут офицеры подталкивать, они руку не поднимут. Потому что они прекрасно понимают, что сегодня я военнослужащий, а завтра я уйду домой. И этот парень потом меня встретит и скажет, посмотри, что ты со мной сделал. То есть они тоже прекрасно понимают за последствия и знают, чем это грозит. Но опять же, они стоят в безвыходном положении. И ни туда не могут идти, ни туда. То есть они тоже стоят просто как мясо посреди огня. В случае чего всегда они будут отвечать. Хотя они и стараются наоборот, чтобы этого не было.